Да и вот же тут у вас, сеньор, не продохнешь. Воняет сургучом, кислятиной какой-то, клопами. Фу. Без запаха нельзя. Завтра разбудите меня в 6 часов. И чтобы тройка была готова. Мне нужно к 9 часам в город поспеть. Ладно. Который теперь час? 1:30. Холодно. Даже обалдеть от холода. Такие у меня теперь чувства, как будто меня облепили всего снегом, облили водой, а потом прибольно высекли. Такие сугробы, такая аспидовая метель, что кажется, если б еще 5 минут побыть на воздухе, то совсем крышка. Замучился. А из-за чего? Добро бы на свидание ехал или наследство получать, а то ведь еду на свою же погибель. Подумать страшно. Завтра в городе заседание окружного суда. Еду я туда в качестве обвиняемого. Меня будут судить за покушение на двоеженство, за подделку бабушкиного завещания на сумму не свыше 300 рублей и за покушение на убийство бильярдного маркера. Присяжные закатают. В этом нет никакого сомнения. Сегодня я здесь, завтра вечером в тюрьме, а через каких-нибудь полгода в холодных дебрях Сибири. Бррр. Впрочем, у меня есть выход из ужасного положения. Есть. В случае, если присяжные закатают меня, то я обращусь к твоему старому другу. Верный, надежный друг. Вот он, каков мальчик. Выменял его у Чепракова на 2 собаки. Какая прелесть! Даже и застрелиться из него удовольствие некоторым образом. Мальчик, ты заряжен? Да, заряжен. Небось громко выпалишь? Во всю Ивановскую? Во всю Ивановскую. Ах ты дурашка. Мамочка моя. Ну, ложись, спи. Как только услышу «да, виновен», тотчас же трах себе в лоб и шабаш. Однако я зяб чертовски. Бррр, надо согреться. Что такое? Кажется, сейчас кто-то поглядел в эту дверь. Да, кто-то поглядел. Значит, у меня соседи. Ничего страшного. Ни звука. Должно быть тоже проезжие. Хорошо бы разбудить их. Да, если это порядочные люди, винт с ними засесть. Большой шлем на бескозырях. Занятная история, черт меня возьми. А еще лучше, если бы это была женщина. Ничего я так, признаться, не люблю, как дорожные приключения. Иной раз едешь на такой роман, наскочишь, что ни у какого Тургенева не вычитаешь. Помню, вот точно таким же образом ехал я однажды по Самарской губернии. Остановился на почтовой станции. Ночь, понимаете ли, сверчок свиркает в печке. Тишина. Сижу за столом и пью чай. Вдруг слышу таинственный шорох. Дверь отворяется и... Это возмутительно. Это ни на что не похоже. Это не станция, а безобразие. Смотритель, станционный смотритель. Где вы? Какая прелесть. Сударыня, смотрителя нет. Этот невежа теперь спит. Что вам угодно. Не могу ли я быть полезен? Это ужасно, ужасно. Клопы, вероятно, хотят съесть меня. Неужели? Клопы? Ах, как же они смеют! Одним словом, это ужасно. Я сейчас уеду. Скажите этому подлецу смотрителю, чтобы запрягал лошадей. У меня клопы всю кровь выпили. Бедняжка, вы так прекрасны, и вдруг... Нет, это невозможно. Смотрите. Сударыня, мадемуазель. Я не мадемуазель, я замужем. Тем лучше. Какой душок. То есть я хочу сказать, что не имею чести знать, сударыня, вашего имени и отчества, и будучи сам, в свою очередь, благородным, порядочным человеком, я осмелюсь предложить вам свои услуги. Я могу помочь вашему горю. Каким образом? У меня есть прекрасная привычка. Я всегда беру с собой персидский порошок. Позвольте вам предложить его от чистого сердца и от глубины души. Ах, пожалуйста. В таком случае я сейчас, сию минуту, достану из чемодана. Какие глазки, носик, быть роману. Предчувствую, уж у меня фортуна такая. Как застряну где-нибудь на станции, так и роман. Так красиво, что у меня даже
из глаз искры сыпятся. Вот он, ваш избавитель. Нет, позвольте, я подойду к вам в комнату, сам посыплю. Нет, как можно в комнату? Почему ж нельзя? Тут ничего нет такого особого, тем более, что я доктор, а доктора и дамские парикмахеры имеют право вторгаться в частную жизнь. Вы не обманываете, что вы доктор? Серьезно? Честное слово. Но если вы доктор, пожалуй. Только зачем вам трудиться? Я могу мужа выслать к вам. Федя, проснись же, тюлень. Иди сюда. Доктор так любезен, что предлагает нам персидского порошку. Федя, благодарю, не ожидал. Очень мне нужен этот Федя, черт бы его взял совсем. Только что как следует познакомился, только что удачно собрал, назвался доктором, как вдруг этот Федя. Точно холодной водой он меня окатил. Возьму вот и не дам персидского порошку. И ничего в ней нет красивого. Так, дренцо какое-то, рожица, ни то, ни сё. Терпеть не могу таких женщин. Честь имею кланяться, доктор. Жена мне сейчас сказала, что у вас есть персидский порошок. Да-с, Будьте добры, одолжите нам немножечко, энциклопедия одолела. возьмите. Благодарю вас, покорнейший, весьма вам благодарен. И вас в дорогу застала пурга. Да, Такс, ужасная погода. Вы куда изволите ехать? в город. И мы тоже в город. Завтра в городе мне предстоит тяжелая работа. Спать бы теперь надо, а тут энциклопедия, мочи нет. У нас ужасно безобразные почтовые станции. И клопы, и тараканы, и всякие скорпионы. Если бы моя власть, то я всех станционных смотрителей привлекал бы за клопов по 112 статье уложения о наказаниях, полагаемых мировыми судьями, как за бродячий скот. Весьма вам благодарен, доктор. А вы по каким болезням изволите практиковать? По грудным и по головным. Так, честь имею. Чучело гороховое. Если б моя власть, я бы его с головы до ног зарыл в персидском порошке, обыграть бы его каналью, это как раз бы 10 подряд оставить без 3. А то еще лучше играть бы с ним в бильярд и нечаянно смазать его кием, чтоб целую неделю помнил. Вместо носа какая-то шишка по всему лбу, синие жилочки, на лбу бородавка, и вдруг осмеливается иметь такую жену. Какое он имеет право? Это возмутительно. Нет, это даже подло. А еще тоже спрашивает, почему у меня такой мрачный взгляд на жизнь. Ну как тут не быть пессимистом? Ты, Зиночка, не стесняйся, ведь он доктор. Не церемонься и спроси. Бояться тут нечего. Шерлицов тебе не помог, а он, может быть, и поможет. Извините, доктор, я вас побеспокою? Скажите, пожалуйста, от чего это у моей жены в груди бывает теснение? Кашель, знаете ли, теснит. Точно, знаете ли, запеклось что-то. От чего это? Это длинный разговор, сразу нельзя определить. Ну так что же, время есть, все равно не спим. Посмотрите ее, голубчик. Вот вляпался. Зина, ах, какая ты права. Стесняется, застенчивая, вся в меня. Добродетель хорошая вещь, но к чему крайности? Стесняться доктора, когда болен, это уж последнее дело. Право, мне так совестно. Полно. Надо вам заметить, что ее лечит Шерлицов. Человек-то он хороший, душа, весельчак, знающий свое дело, но кто его знает, не верю я ему. Не лежит к нему душа, хоть ты что. Вижу, доктор, вы не расположены, но будьте столь любезны. Я не прочь, я ничего, каково положение-то. Вы ее посмотрите, а я тем временем пойду к смотрителю и прикажу самоварчик поставить. Садитесь, прошу вас. Вам сколько лет? 22 года. Опасный возраст. Позвольте ваш пульс. Мгм, да. Что вы смеетесь? А вы не обманываете, что вы доктор? Вот еще. За кого вы меня принимаете? Мгм, пульс ничего себе. Да. И ручка маленькая, пухленькая. Черт возьми, люблю я дорожные приключения. Едешь, и вдруг встречаешь такую ручку. Вы любите медицину? Да. Как это приятно. Ужасно приятно. Позвольте ваш пульс. Но, держите себя в границах.
Какой голосок. Глазенки так и бегают. От одной улыбки можно сойти с ума. Ваш муж ревнив? Очень? Ваш пульс? Один только пульс, и я умру от счастья. Позвольте, однако, милостливый государь. Милостливый государь, я вижу, что вы меня принимаете за какую-то... Ошибаетесь, милостливый государь. Я замужем. Мой муж занимает общественное положение. Знаю, знаю, но виноват ли я, что вы так прекрасны? И я, милостливый государь, вам не позволю. Извольте оставить меня, иначе я должна буду принять меры. Милостливый государь, я слишком люблю и уважаю своего мужа, чтобы позволить какому-нибудь проезжему нахалу говорить мне разные пошлости. Вот мой муж, кажется, идет. Да-да, идет. Чего же вы молчите? Чего вы дожидаетесь? Ну, целуйте, что ли? Милая, пупсик, мопсик, Но. котеночек мой, финтифлюша. Еще один вопрос. Когда вы больше кашляете, во вторник или по четвергам? По субботам. Угу. Позвольте ваш пульс. Словно как будто кто-то целовался. Точно так вот и у Шервецова. Ничего я в медицине не понимаю. Зиночка, ты посерьезнее. Нельзя так. Нельзя манкировать здоровье. Ты должна внимательно слушать, что говорит тебе доктор. Медицина теперь делает громадные шаги вперед. Громадные шаги. О, да. Видите ли, что я должен вам сказать? В здоровье вашей жены пока нет ничего опасного, но если она не будет серьезно лечиться, то ее болезнь может кончиться плохим. Разрыв сердца и воспаление мозга. Вот видишь, Зиночка, вот видишь, такая мне с тобой забота. И не глядел бы, право... Сейчас я пропишу сиктрансид 2 драхмы, глоримунди 1 унций, аквадистиллят 2 грана. Вот, будете принимать порошки по 3 порошка в день. На воде или на вине? На воде. На отварной? Да, на отварной. Приношу вам искреннюю мою благодарность, доктор.